Всех приветствую! С вами Мария и чашечка о том, что стучит, гремит и уже на пороге стоит. Тема из комментариев. Спасибо всем, кто предлагает эти темы. И давайте рассматривать, что там у вас уже стучит, гремит и на пороге стоит. Так, ну тут какая-то поездка. Сейчас. Она у кого-то из вас как с работой связана, то есть если вы, например, куда-то едете работать, ну, как переезжаете ради работы, у кого-то это вот, ну, может быть, уже решенный вопрос, а у кого-то как предложат вам. Ну и там уже смотрите, вы, ну, тут показано, что у вас есть все шансы где-то переехать ради работы. Для кого-то из женщин показана ситуация, когда вы как можете где-то встретиться. Вот вы едете, мужчина едет, и у вас встреча где-то там, как посерединке, да, и вот дальше вы уже куда-то совместно направляетесь. У кого-то это так может быть. Извините, это у нас тут нет света, и я тут себе конструкции всякие разные делаю. Забываю следить, что надо же все это не повалять теперь. Так, ну давайте. Что-то очень... Кто это из вас тут довел мужчину до слез? Что происходит? Его какой-то вот как друг его или как родственник его будет еще и успокаивать. Вы зачем обидели? Здесь, как знаете, вот встали и ушли из какой-то, причем встали прям вот прям утро, просыпаетесь, что-то вот прям сразу там собираетесь и уходите куда-то. Как он страдает, как ему вас не хватает. Да. Ну, ну вот так. Очень. И под вопросом прям сразу. Вы так как-то вроде бы и молча, вот вроде бы и ничего такого там сильно много и не сказали. Но он сразу понимает, что это испытание для него, что ваш уход это прям вот вернетесь вы или нет. Вот этого он не понимает. Вот это ему тяжело. Так, ну давайте дальше. Ну, у кого-то вот такое или уже произошло, или вот-вот-вот. Потому что, ну, вы разные, чашки все равно с вами по-разному работают. Иногда снимаешь чашку, и уже в этот момент у человека что-то происходит, и он это уже слушает как свершившееся. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Тут для кого-то из вас придется горло лечить. Ну, никуда не денешься. Такой вот период сейчас, сезон такой, когда все эти вдруг простуды случаются. Но справитесь, у вас опыт тут есть. Так, для кого-то из вас. Вот здесь мне показаны два человека, мужчина и женщина. Очень ждут возвращения какой-то женщины. Очень переживают. Вот какие-то там, ну, между собой какие-то темы касательно этой женщины обсуждают. Идеи какие-то. В общем, что-то они между собой уже там планируют, эти люди. И как-то
волнуется, чтобы вот все как-то так срослось. Здесь как надеются на помощь этой женщины. Но и что-то обсуждая, вот как победу для себя определяют. И мужчина здесь очень склоняет голову перед этой женщиной. Вот что-то здесь, какая-то такая ситуация, в которой вот ему как-то, знаете, вот какие-то такие эмоции идут от этого человека. Ему и стыдно за что-то, он и благодарен за что-то. Он как-то очень думает, вот именно тема помощи, она ему прям в голове вот так засела. Это прям, знаете, вот и победа. Вот что-то, вот какая-то помощь здесь, она такая неоценимая для него. Да. Дальше смотрим. Дальше, дальше. Тут тема защиты кому-то из вас. Мгм. Смотрите как. Мужчина приходит с каким-то подарком, но это не просто так вам, кому-то из вас подарок. Вот здесь этим подарком человек вас как на крючок хочет подцепить. Знаете, чтобы вы никуда не делись от него. Вот здесь, ну, как бы, как в зависимость вас от себя поставить, чтобы вы обязаны ему чувствовали. Ну, то есть там уже смотрите, как и что. За вашей спиной есть какой-то мужчина, который, ну, как-то вот он будет переживать из-за этого. Вот он узнает, да, об этой всей ситуации, он как бы смотрите как, это уходит вообще вот в тему работа с социума, и это может быть как, знаете, вот какой-то благодарный клиент вам приносит подарок. Но, например, ваш мужчина, да, или кто-то за вами там ухаживает на этой же работе и может заметить эту ситуацию, увидеть ее, да, и ну, здесь волнение, здесь какие-то ревностные такие моменты. То есть он в себе не понимает, вот, а чего это вы от него подарки принимаете, а что это значит вообще, а что ж теперь дальше будет? Сначала подарок, а потом что? В общем, какая-то такая ревностная ситуация у кого-то возникнет. Так, ну машина, что-то с машиной тут у кого-то заканчивается, то ли у вас там техосмотр заканчивается, то ли просто там вам чинили машину, что закрывается эта тема. Дальше стучит, гремит уже на пороге. Кому-то из женщин обратите внимание, потому что вы как-то в этой ситуации, вы ничего не будете делать. То есть тут какой-то человек пытается вас ограничить вот в чем-то. Ну, то есть или там в деньгах, да, или в каких-то действиях, ну, там, например, что-то свое, да, вот какие-то свои рамки установить. Вы просто выслушаете человека и ничего не делаете. Просто вы будете знать, что вот его позиция в данной ситуации вот такая. Вы все равно как-то обойдете всю ситуацию, вы как-то по-своему ее решите. Потом ничего ему не останется, только согласиться с вами, но будьте просто готовы к тому, что он немножко все-таки пошипит на вас. Дальше смотрю. Так. Тут кому-то угрожает прямо человек.
работа социум. И для вас это вы как наблюдаете со стороны. Вы можете, например, это может быть ситуация, которая как в новостях будет звучать, да, и вы слушаете или читаете эти новости. Это может быть ситуация, которую обсуждают при вас, например, на работе, да, или где-то вы там, ну, может быть, в очереди где-то стоите и вы слушаете, или в транспорте едете и слышите чей-то разговор. Вот вы что-то очень так впечатляетесь по этому поводу, хотя я не вижу, чтобы это лично вас касалось. Но вот прям вам как-то засядет это в голову. Так, здесь еще показан мужчина, которого вы будете очень обсуждать с кем-то. Вы как знаете, как выглядит? Вы понимаете, что тут должны быть какие-то перемены с этим человеком, ну, в общении с этим человеком, но вы не понимаете, что вам делать с этими переменами. Вы знаете, смотрите, не всем сейчас подойдет. Вы знаете, что вы для этого человека как невеста, но есть тут моменты, которые вот для вас не решены еще в отношении этого человека. И я что, знаете, чего я не вижу? Вот вы как бы понимаете, что вы ему как невеста. А вот сейчас, секундочку. Ну, он думает о том, чтобы сделать предложение. Я бы не сказала. Вот мне оно так выглядит, когда я не вижу, я не могу сказать, что оно уже сделано. Вот, видимо, для все-таки данный ответ для тех, кто понимает, что оно вот-вот будет сделано, а вы еще не понимаете, какой ответ человеку дать. Ну, тяните время, вам надо понаблюдать за человеком. Вы должны его как-то больше для себя знать. Потому что смотрите, как показано. Вы его должны увидеть в разных ситуациях, увидеть его реакцию в разных ситуациях. Ну, то есть о чем я здесь? Например, какая-то стрессовая ситуация, как человек себя ведет. Он, например, адекватно реагирует на ситуацию, или он начинает там всех вокруг и вас в том числе обвинять. То есть понимаете для себя, что вы для такого человека вы будете виноваты всегда и во всем. И это вам сначала может показаться, что это ерунда, и все можно будет объяснить. Не объясните. Он будет вас назначать виноватой во всех своих каких-то недостатках, во всех моментах, которые у него не получаются по жизни. Например, ситуация, как он общается с окружающими. То есть если это какое-то вот такое презрение, все не такие, все плохие, особенно если это какой-то обслуживающий персонал, и он на них очень так пренебрежительно, вы будете в рядах этих людей, вам надо это понимать. То есть точно такое же отношение будет и к вам. Вы в итоге будете для него вот тоже как обслуга, которая не заслуживает. То есть здесь показывают, что вы не знаете еще человека, вы еще не наблюдали его во многих-многих ситуациях. То есть вы видите картинку, вот, то есть, ну, знаете, как обложку, обертку, да? А вам надо знать, что там прячется за этой обложкой, оберткой. Поэтому не спешите давать обещания, потому что вот здесь так показано, что как только вы даете обещание, у вас вообще какие-то шоры падают на глаза, и вы вообще перестаете замечать, кто перед вами. Ну вот так показано. Так, и вот здесь показана ситуация, где-то показан мне человек, который стоит перед дверью. Он ее или открывает, или закрывает, он возится с замком в этой двери, а вы стоите за спиной этого человека и ждете. Вот здесь какой-то мужчина вас видит, двоих,
И он как-то что-то, он такой, он удивляется, что что-то вот меняется в жизни этого человека. Вот он не на вас тут нацелен, как на женщину, а на вот этого мужчину, который возится с замком. Вот что-то ему интересно, что это у него там такое в жизни происходит. Это кто это вот такая. Мгм. Ну, как-то как одного возраста люди. Так они мне выглядят. Может, сосед какой-то. Потом будет его расспрашивать, что это ты тут, кого это ты тут водишь. Давайте дальше смотреть. Значит, что касается еще работы социума. Вот здесь кому-то из вас надо понимать, что есть в вашем окружении мужчина, который что-то умалчивает, вот что-то в чем-то бы ему хотелось бы вам признаться, но что-то вот он каждый раз, он уже не раз к вам возвращался и не раз уже вот так себя ведет. Вот что-то, как, знаете, смелости не хватает сказать вам. Ну, когда-то наберется этой смелости, может, не выглядит как что-то такое прям страшное, пристрашное. Может, комплимент какой-то хочет вам сказать, а косноязычие включается. Все-таки какая-то информация будет вами рассматриваться от этого человека. Что-то вот он ну, скажет, придет время, он признается вам в чем-то. Что касается перспектив, вот здесь вот показана мне женщина, которая как собирает пока информацию и новый путь. Начинает потом с этой информации, вы как подготовительные работы вот по как относительно какой-то идеи ведете. Ну, то есть в свое время, да, там, например, вы себе определили какой-то срок, я это обязательно сделаю. Вот подойдет этот срок, я это обязательно сделаю. Ну и, собственно, и сделаете. Теперь замораживается какое-то исполнение для кого-то из вас. Буковки Б, П, буква С, буква В. Вот что-то, что было напланировано, что уже однажды переносилось, в итоге пока заморозится. Ну, потому что есть ограничения по ситуации. Просто то, что было задумано, оно не сработает с этими ограничениями. Вот и все. Потому и будет заморожено до неопределенного там какого-то срока. Так, ой, какая тут встреча, как тут обнимаются люди, вот прямо как рады видеть. Такая какая-то очень, как, вы знаете, выглядит как делегация из двух человек. И прям вот она такая важная, вызывающая эмоции делегация. Ну, тут как мужчина и женщина приходят куда-то, и вот прямо этого мужчину какой-то другой мужчина так обнимает, вот так он рад видеть. Ну, в общем, как-то... А почему так радуется? Вот после прихода этих людей кардинальные перемены какие-то начинаются. Вот просто ему это, ну он ждал, он ждал этой встречи, он очень много думал об этой встрече, он очень волновался из-за этой встречи. Ну и вот, наконец-таки. Дальше. Так, секундочку. Друзья, родные, близкие, семья. Вот это все, вот ваше близкое окружение. Так, вопрос какой-то будет озвучивать мужчина. Ему надо, чтобы ему было спокойно. Вот как хотите, так и отвечайте ему на этот вопрос. И что хотите, то и делайте. Ему надо, чтобы ему было спокойно. Забавный.
Так, денежки какие-то, что-то вот зарплата чья-то грохнется на карточку. Уже ждали, ждали, уже наконец придет. Теперь возвращается вот кто-то, чье место пустовало, кто-то возвращается на это место. Вот больше я тут ничего не вижу, больше тут информации. Но это будет обсуждать между собой мужчина и женщина. Вопрос 200 под вопросом. Я надеюсь, вы понимаете, о чем речь. Цифра 200 под вопросом. Вот это, об этом будет думать женщина, пообщавшись с мужчиной. Да. Ладно. Ну и счастливый, довольный мужчина. Чему-то он очень тут радуется. А вы знаете, поворачиваю чашечку, это и женщина, да, и женское лицо, можно сказать. И вот информации какой-то радуется. Но вот этот человек радуется, да, мужчина или женщина, у вас там оно по-разному. А озадачен будет другой мужчина, который в очках ходит. Но они мне как солнцезащитные выглядят. Вот что-то, что для одного хорошо, для другого проблема. Вот так выглядит. Вот такая ситуация. И столкнутся интересы. Вот, а столкнет мужчина эти интересы. Вот здесь двое людей как-то будут между собой спорить. Но вот этот, который их столкнет, потом будет очень радоваться и женщине рассказывать, что какой я, да, коварный, вот как я их столкнул. Женщине не понравится, она послушает и для себя зарубочку сделает. Запомнить, что человек подленький. И на это надо обращать внимание. Ну и что у нас тут? Тут опять-таки дублируется информация вот про то, что одному хорошо, для другого проблема. Эмоции. Тут человек, тут вот мужчина просто эмоционально будет воспринимать какую-то ситуацию. Вот сложно, я бы так сказала. Сложно будет ее воспринимать. Вот что-то... Один человек радуется, получая для себя вот то, на что рассчитывал, а второй человек при этом что-то теряет, и потому так эмоционально воспринимает. Но здесь для кого-то здесь элементарно по деньгам тема проходит, а для кого-то вот определенное исполнение. Ну, то есть, да, оно может касаться денег, а может и чего-то другого касаться. Вот такая получилась чашечка. Всем спасибо, кто ее посмотрел. Всем вам хорошего дня и настроения, и людей рядом с вами хороших. И увидимся с вами в следующих видео. Всем пока-пока.